Че, ты начал? Всем привет, ребят, с вами я снова, и сегодня я сниму видео про камин. Так, просто сожгем это. Вам расскажу про... Поздравляем! Ладно, я не буду читать. А я же прочитаю. Нет, я не буду читать. Просто Я буду читать. так, все. Все, оно сгорело в аду. На, вот это вот все нам не нужно. Кстати, есть плюс, от жары он не просыпается. Так, Боже мой. книга. Каталог. Каталог. Покупать там книги. Ну, я куплю вот это. Там спрятал. Да. И поцелуй его в Дунура. Так, А в Дунура горчик. не, это не мое имя. Так, все, сожжем в пепел. Нам это уже больше не нужно. Только завтра его выложим, а не сегодня. Вот кукуруза пошла, а Дунур письмо! Так, все, мы тут выкинем. Сами вообще читайте, мы не хотим читать. Мы завтра будем читать. Так. Ну, теперь я дерево куплю. Вот это я еще не покупаю. Это и вот это. А щетка! Мои ноги! Ну, чтоб не писать. Да. Белал не соси свой палец. Вау! Один минут. Как? Что это было? Привет. Так, привет! Так. Это Наша. Пока не ждем. Сожги его. Много сделаем. О, брелочек. Войска. Войска. Кстати, это не громко. Вот это громко. Взлом. Белал взлом. Вот. Ты дебил? Ну, по мне нет. Баба. Старая карга горит просто. Блин. Да блин, как ты будешь так? Ой-ой-ой, кто-то забыл монтаж. Потому что это проститутка. Это ты знаешь. Нет, ты проститутка. Ну, ты должен хороший. Нет, я говорю, проститутка просто. Славяется. Ты им говорит, да? Так, теперь прочитаем. Так, все, я это знаю. Я знаю, что надо туда поставить. Говно на лопате. Быстрее. Жопа потом. Так, все, покупали. Замораживай. Тебе вот говно это, а Отправляем. Белал говно. Войска. Так, Африкомба. а что надо? Надо на велосипеде ехать. Кайди пути и цветок. Цветок. Сожгем нахуй. Да подожди, тебе комбо надо сделать.
Какое комбо? Вот это тоже. Комбайн. Что, теперь иди, покупай буди. Семена растения, как мне увидели, да? И как надо идти. Да! Ну зачем ты читаешь это? Семена! Семена с будильником. Семена с будильником соединись. Все, у тебя 3 комбо. Комбайн. Я сорву твои штаны, Билал. Давай идите в жопу. А чем ты только туда делаешь? Да не трогай мои штаны. Это не выкуплено. А, ты должен что-то купить. А, вот это ты должен был купить. Что? Берите мои ноги. Господи. Коробка, слышал. Ракета номер 2. Посмотри, сколько сейчас времени. Так, нет! Съемки времени. 6 минут. У тебя еще 13 секунд и... Смотри, что мы делаем. Вот сюда поставь. Вот Он сюда поставь. сосун. Да, реально. Делай. Нет! Ты узнал всю мою тайну. Что можно расчинить? Вот сюда поставь. Не, вот сюда. Не, вот сюда поставь. Ой, блядь, смотри. Смотри. Смотри, Том. Сосать. Да, смотри. Все. Уже будет нет. Заглатывать. Вот это все. Вот сосун, сосать. Нет. Надо было поближе. Да. Кто-то ведро наше откусил. Ведро Наверное. откусили. Господи, у нас грузины человеки. Надо мультик посмотреть. Нет, мы уже посмотрели. Подписчики нет. Ну все равно. Сейчас. Так, его надо просто... Его надо сделать так, чтобы он проснулся. Да ладно. А он не проснется. Он проснется, просыпайся. В конце игры, когда выпали все комбо. Ой, как. Вот это цель, вот это комбо, цель. Зубы. Ужасные зубы, вот. Ужасные. Ну, короче, ужасно. Вот это покупаешь. Вот это. Покупаешь, и какую надо было? Так, Билал, не пали меня. И чё? Вот тоже должен знать. Вот твой друг. Не пали комбо. Ужасные зубы. И кого еще ужасные зубы? Сами. Я сам их искал. Нет, другой. Нам Да, вот это. Нет, у него... У меня зубы нет. Может, надо вот это купить? Вот, не, вот тут или вот тут там. Не, вот это у гнома есть зубы, да. Вот это гнома. Ты должен вот это купить. Тебе нельзя забрать билет. Нельзя. Ты сюда тоже страшно было? Нет, Билал, твои ноги оторвались. Что, взорваться? А так надо. Нет. Аям халя хена хена мимикуни У меня телефон загрузился наконец. Что надо тебе? Вот тебе. Нахер. Нет. Взять смотрели. Ну это реально имба, да. Магнит надо отправить. Магнит. Все, не отправляй. Сожги это, сожги. Не, сожги. Не, Ты надо, отправь мне то, что она просит. у тебя Хоть так она много будет слёт сосать это. член. Ой, я!
Вот, ой, ой. Ну, ужас какой-то. Почему что закрыто? Ужасно было. Не смотри на мой кот. Ой, куда все идем в животные. Градусник, давай взорвем. Давай еще. Смотри, как он будет кричать. Раньше видишь, вот это? Все, он себе. Вот это. Колесо. Видишь, он себе делает. Он себе делает. Вот. Он сам говорит. Да. Так, Ядерка. Это ядерки. Это реально, кстати, ядерки. берем этого монстра. И телевизор тоже бери, пожалуйста. Ты тоже, по-моему, наверное, кажется. Не хватает. Не, давай вот пока вот эти. Вот это. И вот эту камеру надо. Дела у меня с уликем. Все, комбо для вас. Вот, это телевизор, мы. Там мы. Ты меня заколебала. Все. Так. Короче, Вот это пацаны, ядерки. прощайте. Да, сюда поставь, сюда поставь. И вот это тоже, наверное, комбо. Это, наверное, тоже комбо. Давайте каждый раз в день будем снимать по 2 видео. Давай. Зато потом поиграем в реальной жизни. Там должен есть вдалеке. Ты как? Сюда поставь. Что, сюрприз получил? Да. Это знаешь что? Смотри. Помнишь, ты получил вот это оружие? Оно стреляет током и рикошетит. Но я его продал. Ну ладно, Извини, что я продал. я Но сегодня это кирпичом стреляет, а это закончил свое просто видео. стреляет. А вот это Подписывайся на мой канал бумеранг. Да, и моему другу. Называется канал Даня Нурмухамед. да, Даня и Нурмухамед. Вот так. Ну и с вами был я, и Васка. И всем пока-пока. И